Ну там заберут не, не по розуму, а по Думає, ти поки в цьому інституті вчишся, да, отримаєш да той диплом, I а потім тебе на роботу ніхде ще не брати. А я не вчився, виборти. був з споконників на святій місці. У Ну, гроші мені 5 а? тисяч вже сьогодні зараз. Ось хлопці, не схотіли б мені сьогодні. Я вам кажу. То динаміки вже по вчорашню ніч. Дніпропетровські, високі. Двохметрові хлопці з рівними ножками, як сірнички. А це коротишки наші, українські, такі як я, за Дніпрі стоїть? це та гнида, яка двоєчки у школі була. І прийшла сюди тепер людей. Опа, це місцеві. Опа, Ніяк опа, опа, дивіться, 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 що робиться. Звідси, да. З місцеві це місце. Охороняється. В часа ночи они лупасли спящих, с огромным удовольствием. Среди них 10 нормальных ребят, и путь, а один, обязательно, садист, который любит ударить убитых. И когда они вас будут бить, и не сопротивляйте Наша мирная. акция — это акция не от на... это Я, на... Вы я вы на... вас оставляю. Вы тут решайте сами. В случае чего, звоните. У меня дверь под микрофоном.

я за Я призываю сюда не Вот сюда, рядом. Вот здесь кто нас смотрит И Наша сама. Он кидал, он кинул всю страну, он кинул ваших детей, он кинул меня, мою семью, он кинул вот этих пацанов на то, чтобы они избивали других пацанов. Он опозорился по самые уши. Я бы даже сказал, хуже обосрался. Наш президент тупо обосрался. И поэтому мы здесь будем стоять. И я надеюсь, наша акция позволит здесь скопиться огромному количеству киевлян. Звоните друзьям, приглашайте их сюда. К вечеру статичная толпа зачистит Майдан от милиции. После этого милиция перейдет на нашу сторону. Наша самая главная задача здесь не стоять и заходить. Если они подойдут разбить, стойте спинами, и не поворачивайте спину. Пусть бьют спину. Пусть бьют свой народ в спину они на нас нападают. А я жду здесь Кличко, я жду здесь Яценюка, я жду здесь Тягныбока. Пусть займутся настоящей революцией. Они ходят по Савикам Шустерам, а потом ночью уходят и бросают Майдан. Пацанов, надо было ночь здесь стоять со своими сторонниками. Сегодня суббота, Киевран полно времени. Пожалуйста, все сюда на Майдан. Мы будем здесь стоять до самого вечера. Мы здесь будем стоять до самого утра. Пока не скопится критическая масса. Мы не можем воевать с вооруженной бандой. Мы можем противостоять им мирными демонстрациями и неповиновениями. Не платите налоги, не повинуйтесь им, не выполняйте их приказы. Поворачивайтесь к ним спином и оказывайте глубокое презрение. Это наш ответ им за ночную акцию и за неподписание договора. Поворачивайтесь спинами и выражайте презрение. Пусть бьют в спину. Я думаю, что никто из них не осмелится. Если что, не сопротивляйтесь. Мы не оказываем сопротивления. Наша мирная демонстрация проходит мирно в центре страны. Я, Геннадий Балашов, призываю сюда Кличко, Яценюка, бока все политические силы, свободу. У нас нет розни сейчас, украинский, русский язык. У нас есть одно, у нас забрали Европу. Янукович похитил Европу, нашу принцессу. Похитил, как Змей Горыныч, уволок своей межигиря, и там, возможно, насилуют ее. Мы должны ее освободить, вот это наша главная задача. Поэтому ждем вождей революции здесь. Если кто-то хочет сказать пару слов, пожалуйста. Да, пожалуйста. Вот почему, э, ну, я читал, э, почему, вот, реально я читал в газетах, было написано, что ассоциация не была принята из-за того, что Евросоюз отказался финансировать переход. Солгал вам Янукович и его кликом. Европейцы никогда вас не бросят. Даже если он вас захватил и будут помогать. И они нам даже обещают все равно дать евровизы, чтобы вы туда ездили. Это будет. И европейцы всегда дают деньги. Вчера вы видели польского посла, который сказал очень простые вещи. Польша вступила в Европу, получила всю помощь. И сейчас у них в 4 раза валовый внутренний продукт выше, чем у нас. У нас сегодня нижайшие валовые, а тем более, что у нас больше населения. Поэтому не слушайте этих шлеперов, которые рассказывают эти бредни по телевизору. Они вам промывают мозги. На самом деле, вступление в ЕС это была свобода. Свобода перемещения, свобода жить европейской жизнью, свобода жить, свобода пользоваться кредитами европейскими. А то, что они сделали, они защитили падающую промышленность. Вчера у Сайка Шустера, кстати, выступал один. Этот вагоны он выпускает. Говорит, мы выпустили 6 тысяч вагонов, у нас купили 4 тысячи вагонов. Так вот, что же нам теперь делать? Давайте консолидируемся. А чего я должен с ним консолидироваться? У него частное предприятие. Пошел ты со своими вагонами. Я хочу жить в Европе, в Киеве, а не выпускать свои дурацкие вагоны, которые в мире уже никому не нужны. Вот что получилось. А мы научились работать, как в Европе работают? Жить это хорошо, но надо еще уметь работать. Вот и работают, да. А нечего здесь торчат. Все правильно, сегодня суббота и мы работали. А теперь у нас есть свободное время, в которое, мы можем, в которое мы можем выразить протест и поздравить милицию с прекрасной зачисткой. Операция была супер, на уровне Суворова. Молодцы! Молодцы, каждый день дубинка кого-нибудь. Повторяю, если вам подойдут вот эти вот люди, которые одеты в доспехи рыцарей средневековья, поворачивайтесь спиной. Спину не ударит. А если ударит, то это не человек, какая разница. Он бы вас и в лицо ударил. Поэтому поворачивайте спиной. Я прошу еще чуть-чуть поближе подойдите. Мы должны быть более плотной группой стоять. Не обращайте на них внимания. Они такие же беззубые при, при, против правильной организации, как и них Янукович, который развалил промышленность и теперь ходит вот так вот с подаянием, дайте мне 160 миллиардов. Вот ему Европа пошла дать. Теперь он вообще ничего не получит. Он хотел 20 миллиардов в год на свою клипу, чтобы вас дальше грабить и эксплуатировать. Пусть лучше налоги отменят. Ведет 5-10, и мы заживем счастливой жизнью. И уберет 80% преступников. От власти И Вы знаете, что у Украины есть один путь Это освободиться от налогов Это убрать эту налоговую клипу Которая грабит свой народ при помощи налогов И эти все промышленники Пусть лучше борются за то, чтобы их заводы освободили от промышленности От налогов Вчера правильно сказал Порошенко Он говорит, смотрите С Россией мы как-нибудь уладим этот вопрос с поставкой конфет но нас же убивает пожарная, налоговая, нас убивает возврат НДС. Мое предприятие останавливается, потому что ко мне проверки каждый день ходят. А я представляю, у него предприятий много, у него точно, что каждый день. Телефон горячий. Поэтому они должны это уничтожить, а не уничтожать Майдан. А милицию поздравим, Януковича поздравим. Операция прошла прекрасно, по зачистке. Но позор Януковича разносится по всей Европе. По всей Европе его рожу полоскают. По всей Европе, это ганьба. Я даже уже присоединяю. Ганьба, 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 ганьба. Гань Позор нации, позор, который рабовладелец, владел рабами при помощи своего окружения и теперь их эксплуатирует. Я вчера видел этих рабов, когда их свезли со всей